Этот сезон будет особенным. Живы. Люби. Дивись. Один плюс один. Сегодня происходило управляемое в окранале. Снимали имиджевый ролик слота 22. Снимали в зеркалах, снимали в сложной локации, в сложных декорациях. Ну, в конце концов, то, что нам надо, все-таки получили. У нас в новом сезоне, в новом сезоне, который снимался в стране Непал, одной из самых невероятных на планете, мы будем попадать в действительно экстремальные ситуации и чуть не погибнем, например, во время авиакатастрофы, но это закончится позитивно. Мы сегодня инсценировали Гималай. здесь я взял пуховик, тот самый, в котором мы поднимались на высоту более 6 тысяч метров. Я все время чихаю, простите, пожалуйста, потому что у меня в носу искусственный снег. Непал, как вы знаете, одна из самых бедных стран на планете, и при этом, на удивление, одна из самых счастливых. Поэтому живи, люби, смотри это действительно про Непал. Цей сезон буде неймовірно унікальним, як на мою думку, тому що ми пережили переформат і переформат, як на мене, у кращий бік. І найголовніше, ми будемо залучати в цьому сезоні справжні сім'ї. Я так вибухолган у промокампанії нового сезону глядач бачить зеркала. Це не випадково, тому що і програми наші вони про те. Яке суспільство вони є відображенням суспільства? Програма інспектор завжди мене вела до певного рівня. Ми вирішили взяти більший масштаб, будемо перевіряти в селі міста. Якщо попередні сезони інспектора, то вони виказували помилки і казали, де погано, то новий сезон інспектора він дуже оптимістичний. Ми даємо рішення кожному місту. Бачимо проблему, розказуємо, як її вирішити. Смотрите, программа «Гроши» на самом деле самая позитивная программа на телеканале 1 плюс 1. Позитивная с той точки зрения, что мы наконец-то будем не только схемы показывать и рассказывать о коррупционерах, а попытаемся добиться, чтобы их наказали. Собственно, если мы этих людей увидим на чистую воду, что является задачей программы, и добьемся справедливости, это будет самым главным позитивом в этом сезоне. Чтобы в жизни не происходило, нужно помнить одно, что рано или поздно все плохое уходит и наступает прекрасное хорошее. И этот телевизионный проект, второй сезон тому подтверждение, потому что какие сложные судьбы а, не были бы у нашей героини, в конечном итоге все оборачивается прекрасным хэппи-эндом. Тепер усі наші глядачі можуть вимкнути рівно 22 канал 1 плюс 1 і одразу побачити світське життя. В цьому сезоні ми будемо більше говорити про свята. Ми будемо більше говорити про народження дітей у зірок. Ну, що, Это все вы увидите в новом сезоне только на 1 плюс